Я работаю в одной фирме, она веников не вяжет давно. Получаю в месяц 300 УЕ и нелегально еще сверху 100. Я планирую свой личный бюджет, все, что трачу, я пишу в блокнот. Накопил я пару тысяч уже, собираюсь их пустить в расход. Куплю моторную лодку и буду девок катать, по вечерам глушить водку и всех вокруг целовать. Куплю моторную лодку и буду девок катать, по вечерам глушить водку и всех вокруг целовать. Лето, солнце, купальный сезон, а я решил подработать еще. Перевожу на остров важных персон, они мне платят деревянным рублем. Пополняется мой личный бюджет, богатею с каждым солнечным днем. До чего же справедлив белый свет, заработать можно честным трудом. Куплю моторную лодку и буду девок катать, по вечерам глушить водку и всех вокруг целовать. Куплю моторную лодку и буду девок катать.